Сьогоднішня благодійна акція Мистецтво заради миру проводиться для підтримки сумських бійців, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Наша мета зібрати якомога більше грошей, аби допомогти тим, хто все ж таки захищає наші життя. Це благодійна акція для збору грошей для солдат, які зараз служать в АТО. Сумчани із Сумської області. Ми фотохудожники вирішили… Ну, инициировали такую акцию, мы помогли организационно. Вот. Суть в том, что фото фотографы будут делать э фотографии профессиональные, а за это люди будут бросать деньги в скринки для солдат. В позже чуть подписанятся писатели, Ивченко и положить, они будут со своими автографами книжки продавать, тоже все деньги вырученные пожертвуют для солдат. Ну и люди, которые делают своими руками, то же самое вот, продают за пожертвования. Была идея. Вот. Потом Павел э, Борисов поддержал, вот, ну, поддержали все остальные. Сначала, смотрите, сначала было как бы это как классический вариант. Типа, хотели сделать сушку вот, э, и продавать свои работы. Вот. Ну, потом, как бы, она трансформировалась, чтобы сделать несколько локаций. Может, патриотичных, не патриотичных. Ну, в любом случае, как бы фотография от профессионального фотографа, я думаю, что сумчанин нет не отказался бы. Как это будет происходить, будем смотреть дальше. Было сделано, ну, наши ребята многие, так сказать, которые спельчаны, не спельчаны, фотографы Сумской области, прежде всего финансировали постоянно, ну как бы не то, что финансировали, сбрасывали с там и гуманитарку у нас девчонки там отвозили жены, вот, кровь сдавали у нас ребята, вот. Виктор Бондарук вот, на сегодняшний день уже пять бронежилетов нашим сумским пограничникам собрал денежку у бизнесменов, и купили и отвезли их, вот. так. Ми, ми граждані України. От. Хоч ми і говоримо, розмовляти вміємо, ми теж українською щирою мовою, але... але, але... Ну, каждый из нас выполняет свой гражданский долг. Я так, я так бы сказал бы. То есть, как, как получается, так и воюем. Я думаю, акция для того, чтобы немножечко деньги собрать для наших ребят. Помочь им. Помочь им надо. Все же таки идет война, как бы говорили, не говорили, война идет. Так что больше.